Я это говорю своим сыновьям. Очень часто, когда они ссорятся между собой, я говорю, все войны в мире из-за того, что мальчики не умеют договариваться. Мальчики иногда, им легче ударить, им легче выступить, они не могут сказать, да, ты прав, да, я ошибся, извини. Все беды из-за того, что люди, все войны, все разводы, все трагедии, все скандалы из-за того, что человек не может сказать, извини, я был неправ, извини. Иван получил твое письмо, я не могу сдержать слез радости, сразу стало спокойнее, на сердце все равно лежит камень страха и волнения. За нас не волнуйся, сейчас осень, мы с подругами и стариками молодых парней, не осталось все на фронте, уже как можем работаем, а это с утра до ночи, но мы не жалуемся, ведь урожай. Ведь урожай, что мы собирали по колоску, весь почти попадет на фронт, может ты наш родной. И ты, наш родной абазинский хлеб, испробуешь, а ночью я еще варежки и носки вижу, это тоже на фронт, ведь скоро зима, пусть этот кусочек тепла согреет. И тебя, и других солдат, и тебя, и других солдат, и тебя, и других солдат. Да еще и под угрозой смерти, а вот соседи наши Масленицыны вчера похоронку на третьего сына получили, погиб под Курском. Где этот курс, никто не знает, у нас сильно, мы все у них ночь проплакали, а на утро в поле надо, горе, горе, мы урожай подоспел, да и слава богу. Вот придет зима, вот придет зима. Будем вам посылки слать с яблоками, да слава, милый мой, пусть у тебя все будет хорошо, я выполню твою просьбу, Степочка нашего поцелую, сама одеваться буду, кушать будем хорошо, что Бог даст, и писать тебе буду, только о себе весточку шли, береги себя, любим тебя. Победите, возвращайтесь, победите, возвращайтесь, победите, возвращайтесь, победите. Родное гнездо, тебе привет от всех, тетя Ани, дяди Феди, бабки Ульяны, а других тоже ждем письма и встречи, 43-й год база. Я оставил последнюю пулю себе, расстрелял, да не всем, да и то,
Эта пуля закутана в серебре. Мой металл, мой талант, мой дитё. И чем дальше, тем может быть больше больней. Это время на племя менять. Ты не плачь над серебряной пулей моей. Мой не друг, мой не брат, мой не мать. Это будет так просто. У самых ресниц клёнет клювик, ау, ау, миражи, миражи, и не будет вас мучить без всяких границ. Мой не страх, мой не бред, мой не жизнь. Мой не страх, мой не бред, мой не жизнь.